Друзья, привет! Я продолжаю гайд по моду Draconic Evolution на версии 1.12.2. В этой серии поговорим про слияние. Слияние — это новая механика на версии 1.12.2 по производству предметов из этой модификации, по улучшению брони инструментов. Значит, для того, чтобы нам провести этот ритуал, во-первых, потребуется такое вот ядро слияния. Значит, и нам потребуется еще инжекторы. Они есть разных уровней, то есть самый базовый такой вот инжектор, крафтится из драконьего ядра. Далее есть инжектор Виверны, Дракона и Хаоса. То есть чем более сложный предмет мы крафтим, тем более высокий уровень будет требоваться инжекторов. Значит, самый базовый, значит, это вот такой. Значит, мы для начала устанавливаем ядро слияния. Далее в радиусе 16 блоков от ядра мы должны расположить инжекторы. Нам потребуется от 8 до 10 инжекторов на большинство крафтов. Поэтому размещать мы можем, соответственно, вот таким вот образом, например, можем вот так вот сверху. То есть там, по идее, не выше одного блока можно размещать от высоты ядра слияния. Можем, например, так поставить, вот так. То есть размещаем так, как нам удобно на нашей базе. Давайте я сейчас продемонстрирую сам ритуал на примере пробуждения драконовых блоков. Нам, по идее, потребуется уровень инжекторов не ниже Виверны. Так, вот устанавливаем. Давайте здесь вот 3 штуки поставим, здесь вот так вот. Ну и давайте, может быть, здесь вот так вот парочку. Значит, давайте вот эти инжекторы запитаем. Вот. Я буду использовать конденсаторы из Ender.io. Естественно, можно и других модификаций энергию использовать, в том числе и самого драконика. Удобным вам способом энергию подводить. Значит, далее смотрим сюда в интерфейс. Здесь видим два окошка. Значит, сверху мы будем класть то, что мы будем преобразовывать через слияние. Снизу, соответственно, получать уже готовый продукт. Здесь можно подсветить рецепты. Да, видим здесь какие возможны рецепты там для улучшения, например, брони и инструментов. Какие крафты здесь возможны. Что вот у нас нужно выкладывать на инжекторы. Да, что у нас в качестве исходного продукта выкладывается сюда в ядро. Вот все здесь, вся здесь информация есть, даже сколько энергии необходимо будет затратить. Так, давайте посмотрим, что нам потребуется для того, чтобы сделать пробуждение драконьевых блоков. Значит, нам для этого... Так, сейчас посмотрим. Так, нам для этого потребуется 4 драконьего блока, 6 ядер и, соответственно, сердце дракона. У таких вот инжекторов есть два режима. Шифтом правым кликом можно переключать. Вот одиночный предмет вкл и выкл. Я когда делаю автокрафты, я включаю сюда на одиночный режим, для того, чтобы у меня по одной штуке каждого предмета выкладывать. В противном случае у меня может в один инжектор сразу, там, например, 6 ядер поставиться. Вот, как вот здесь вот. Так, давайте я тогда расставлю здесь по одному ядру. Так, здесь у меня одиночный включен, да. Так, здесь включим. Вот попробую я сейчас разложить. Ядра, видите, по одной штучке ставится. Все, разложили. Раскладывать все можно в любом порядке абсолютно. Далее нам потребуется сердце. Так, сюда выкладываем драконьевые блоки. И можем активировать старт. Все, если энергии у нас достаточно здесь, в инжекторах, процесс слияния пойдет. Такая вот интересная визуализация. Все, вот мы получили пробужденные драконьевые блоки. Далее давайте я вам покажу, как автоматизировать можно такой вот процесс слияния. Итак, давайте рассмотрим вариант автоматизации процесса слияния. Здесь вот я таким вот образом выставил 10 инжекторов уровня дракона. Вот так вот расположил их. По центру у меня стоит ядро слияния. Сверху на ядро слияния я поставил песочные часы из ботании. Смысл их в том, что они дают каждую секунду импульс красного камня. Это нужно для того, чтобы автоматически активировать процесс слияния. Естественно, это все можно делать вручную, да, нажимая кнопку, но я люблю автоматизацию. Далее к этим инжекторам я подвел трубы из Ender.io. Трубы, естественно, также можно любые использовать, там, например, с Thermal Expansion. Главное, чтобы они переносили сюда, соответственно, предметы в нужном порядке. Вот. Здесь я внутри к трубам, к инжекторам поставил такие вот фильтры, да. И в фильтрах я указал, какие именно сюда могут поступать предметы. Допустим, сюда может у меня ядро дракона, ядро Виверны, там око Эндера и так далее. То есть для разных крафтов у меня здесь все настроено. Все инжекторы у меня переключены в режим одиночный. Вот. Специально для того, чтобы только по одному предмету везде расставлялось, то есть на один крафт. Далее в моей системе я заказываю какой-нибудь крафт, да, там у меня заранее шаблон записан. Вот здесь можно посмотреть в интерфейсе. Вот, например, у меня есть ритуал пробуждения здесь, да, то есть я там записал в шаблоне вот здесь вот, что мне необходимо там для крафта, допустим, 6 ядер дракона, там одно, соответственно, сердце дракона, да, 4 драконьевых блока. И на выходе я получаю вот такие вот пробужденные 4 блока. Записал этот шаблон и положил вот сюда вот в интерфейс. Вот. Далее я заказываю крафт. В этот сундук у меня поступают, соответственно, из моей системы необходимые ресурсы для крафта. И дальше с помощью таких вот труб они просто по вот этим инжекторам распределяются. Все. Вот такая вот простая механика. Давайте запустим какой-нибудь крафт, чтобы продемонстрировать. Вот пробужденный, например, блок сейчас сделаем.
Запускаем. Все, и сейчас у меня сюда, вот, видите, поступили предметы, они вот тут расставились, автоматически запустился процесс слияния. Энергия у меня запитывается с помощью такого беспроводного энергетического кристалла, который мы в следующей серии будем тоже рассматривать. У меня все идет вот от энергетического хранилища огромного. Все, и процесс пошел сам по себе. Вот, полностью автоматически. Все, ждем. Вот так вот. И с помощью шины импорта снизу я, соответственно, назад на систему это все откачал. Вот такая вот автоматизация. Также я там автоматизировал разные улучшения, вот, разного уровня. Но это делал через коврики фантомным крафтом. Если вам такое интересно, более подробно напишите в комментариях, я, возможно, отдельное видео сниму. Вот. На этом, пожалуй, все. Если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, чтобы новые видео не пропускать. В комментариях пишите свои замечания. Жду вас в следующих сериях. Пока.